Здравствуйте, уважаемые зрители! Сегодня у нас самый роскошный камин из всего нашего ассортимента. Называется он Соната. Почему роскошный? Потому что сейчас такая мода, все прямоугольное, квадратное, да, вот если сверху посмотрите, да, прямоугольные крышки. Здесь вот она, смотрите, как сделана, с такими плавными обводами, закругленной передней частью, да, с колоннами. Причем колонна это не половинка, как обычно делается, да, а это полноценная круглая колонна. Там, если присмотритесь, да, ее изнутри вот просвечивается, да, то есть это вот настоящая целиковая колонна из массива дерева. Такой вот шикарный камин. Размеры мы тоже делаем разные. Это вот ширина 1,60 м, высота 85 см. Бывает еще 1,72 м. Бывает, если у нас на YouTube посмотрите, там поищите, есть у нас, по-моему, 2,20 шириной, да, то есть огромный камин, соответственно, с большим очагом. Изюминкой этого камина являются также открывающиеся дверки, то есть это камин-бар. Вот так вот у него открывается. Сейчас я покажу, как это выглядит. Вот. Дверки с доводчиками. Толкнули, и она сама потихонечку закрывается. Значит, цвет мы тоже делаем разный. Здесь покупатели выбрали слоновую кость. Это светлая слоновая кость. Бывает она тоже разных оттенков. Бывает она такая желтая, прям такая насыщенная, да? Это светленькая слоновая кость. И вот эмаль слоновая кость нанесена по шпону дуба. Я вот пытаюсь, чтобы сфокусировалось. Вот сейчас у нас весеннее солнце светит в окна, немножко засвечивает. Не структуру дерева пытаюсь показать. О, видите, вот, если присмотритесь, вот, это вот натуральный дубовый шпон. Ну, немножко, конечно, плоховато видно, да, с такими вот прожилками, с текстурой, с красивой, да, и сверху покрыт эмалью в цвете слоновая кость. Ну, вот здесь вот сбоку лучше видно. Вот. Вот это шпон натуральный, да, и покрыт слоновой костью. Если вам понравился данный камин, звоните, пишите, сделаем вам такой же. Очаги сюда устанавливаются разные. В данном случае очаг стоит панорамик 28. Почему панорамик? Потому что у него панорамное стеклышко. Видите, оно выпуклое, да, и к этому камину прям хорошо подходит, да, он сам с таким вот, с выпуклым фасадом, да, и выпуклое стеклышко прям смотрится хорошо. Но топочки сюда разные, есть с плоским стеклом, есть вообще без стекла, вот, с открытой топкой, да. Поэтому, пожалуйста, под видео будет описание, переходите на наш сайт, и все поподробнее можно посмотреть, какие варианты очагов, что с чем, сколько стоит. Не забывайте подписываться на канал. Подписчиков мы очень любим. Вот такой вот замечательный камин. Спасибо за просмотр. Ждем ваши заказы.